Всем привет, меня зовут Полинесса, и сегодня в Нижнем отмечается День города, поэтому мы направимся туда. Я решила взять туда вас, поэтому обязательно подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк, если вам понравится это видео, а мы начинаем. Погнали! Быстренько покажу вам мой аутфит на сегодня. Как-то вот так. Вот там сделала такую петлю на голове, выпустила локоны, и мы уже выезжаем. Ну что, мы уже приехали, сейчас пойдем в Сормовский парк. Можно обсирать. Мы хотим пойти вон туда. Ребята, в общем, к нам приехали Кока с Лизой, и мы решили все-таки на эту штуку. Офигеть, я что-то очень сильно боюсь. Мам, ты боишься? Я сама боюсь. Господи, это настолько круто было, просто не представляете. Каких-то 2 минуты, это такой экстрим, мне очень понравилось. Мы орали. В общем, сегодня был какой-то просто сумасшедший, не знаю, там 15 минут, потому что мы, короче, с Лизой пошли в Дом страха. Это вообще просто жесть. Нас отправили вдвоем, понимаете? Я же туда ходила, и он закончился неудачно. Я в том году, мне было 10 лет, и я... Да, это звучит очень странно, но в этом году я опять захотела туда, и нас, ну, то есть мама с Кокой не хотят, брат и сестра, и нас ниже самых таких отправили. Короче, это очень страшно, всем советую, мы орали, я просто сорвала голос, поэтому так тихо говорю. Сейчас мы едем, наверное, на верхушку, вот, на салют, а потом на концерт Басты. Ну, поднимай. Sorrowful skies are fading away, and I'm just a dreamer at the end of the day. And everything lights up, illusions are real. If anything stands out, I'll make sure it heals. Miracles raining down, they're lifting me up off the ground. Miracles sprouting. В общем, прикол, нам позвонили наши друзья и сказали, что перекрыли мост, по которому мы хотели идти, ну, то есть пешеход. Что? Мы сейчас пришли на выставку и хотим ехать оттуда на автобусе. Как будто, не знаете, в сказке. Божечки, мы сейчас поехали на таком же автобусе, нас просто запихнули. Мы, короче, были, не знаю, даже хуже консервов в банке. Хуже. Вот по этому мосту ездят только исключительно автобусы. Обычно там лето. Обычно там ходят люди. Да. Смотрите, сколько вон там народу, офигеть. А нам еще, чтобы попасть на нормальные места к салюту, мы сделали ПЦР-тест, и нам нужно еще браслеты получить. В общем, я уже не помню, на чем остановился мой влог. Мы получили вот эти синие браслеты. Нам сначала не давали, потому что мы поехали, мы не знали, что надо брать паспорты, вот. И потом, ну, у мамы была фотка моего свидетельства о рождении и ее паспорта. И мы показываем, нет, надо так вот, типа оригинал. Вот, мы пошли в другую кабинку, и нам там все проделали, вот. Они, кстати, тоже поменяли, у них были оранжевые, а у нас теперь вот такие на сидячих местах.
Заценим обстановочку. Короче, прикиньте, сейчас мы менты, Путин к нам приехал. Смотрите! Опять в красном галстуке. Любимый красный галстук. Великого города. Искренне, от всей души поздравляю вас с 800-летием Нижнего Новгорода. Стояли на защиту поколения предков. Жители города проявили... А вон там стоит он, вот, видите, это арка, вот. Смотрите, там люди купаются. Мы тоже. Вот, Путин приехал к нам ради того, чтобы нас поздравить, прикиньте. Он на частном вертолете прилетел. Смотрите, это вообще в фонтане люди копаются. Они где-то в конце очереди. А это очереди. Макдак. Мы тоже туда хотим пойти. Блин, мы тоже хотим еще сюда. Везде хотим. Что, все, Путина забрали? Короче, к нам приехали эти две сестрички-гимнастки, которые очень популярны сейчас в ТикТоке. Знаю, что одну зовут Дина, а вторую, по-моему, Арина. Бескрайние дали, широкие проспекты. На День города в Нижнем на 800 лет потратили 30 миллиардов. Я родился здесь, на пикетах еврейских ее садах. Я прыгал по крышам сараев и от восторга кричал: Приехали Уматурман. Чё, кто? Омар Турман. Ума Турман. Но они родом из Нижнего. Прикольно. Кстати, мы стоим в очередь в Макдональдс. Все-таки решились. Ну прикольно тут стоять, смотреть. Очень прикольно, что есть сопровождение. Там вот поют, например, танцуют, и салюты резко начинают взрываться. Но основной салют, самый такой классный, как раз на этой Нижневолжской набережной, будет в 9, по-моему, 40. В общем, ну где-то так, без 20:10. В общем, не знаю, я вообще очень сильно кайфую тут. Нижегородская. Любе, не знаю, как они называются, но вроде Любе. А может и не Любе. Я жду для вас эти фонтаны. Вот, видите там? Стреляют фейерверками. О! Вот это я вам и хотела показать, поэтому все это и снимала так долго. Очередь Макдак. А мы уже близко к цели. Рабаты. Как ее, мам, зовут? Да я не знаю, я не знаю, кто это. Ну, это, которая в этом фильмах снимается во всех. Посмотрите, сколько нам уже осталось. Ну, осталось 10 минут до салюта, поэтому, мне кажется, нам нужно урваться заказать хотя бы, а потом уже после салюта подойдем. Осталась 1 минута до салюта. Мы уже заказали все. Ждем наш заказ. И будем его смотреть. Приехал Алексей Воробьев. Мы успели на салют.
спрятанная любовь. Сейчас должен начаться салют. Разошлось. Да-да-да. Первый раз я такое огромное. Да, вообще. Офигеть. Его из плаха не видно. Да, к нам летит. Офигеть.
Офигеть! Просто такая жесть! О, как это красиво! Не знаю, видели меня? Вроде, да? В общем, смотрите, баста будет через час, мы сейчас где-нибудь потусим сейчас, потому что такое движение, все прям прутся, знаете. Все сейчас уходят, все сейчас опустеет. Вот поэтому. Вообще, я ни разу не видела такой салют. Это было настолько классно. В общем, мне безумно понравилось. Прям, знаете, сердце так шум-шум. Очень классно. Но вы все видели сами. Просто, наверное, офигели через экран. Мы сейчас пришли на концерт Мэри Крэмбери, а потом будет баста. Море, море, я стою. Был маленький дождь, большой, но мы спрятались. Это не испортило наше настроение вообще. Освежились, прободрились. Вообще супер. Сказать, что море, море, я стою. Море, море, помню все наизусть. Разучу целовать, когда ты вернусь. Сказать, что море, море, я стою. Я хочу узнать, у кого была депрессия в прошлом году и кто скачал песню «Пряталась в ванной». И утром мы Не в Москве. хочу с тобой увидеть и целовать. Даже так никогда не уйду. Спасибо вам огромное. Когда я говорю «будьте счастливыми людьми», я всегда, правда, подразумеваю это, потому что мне очень сильно хочется и самой начать писать счастливые песни и встречаться вместе с вами, чтобы мы так сильно радовались жизни, что нам будут все завидовать. С днем рождения, ваш прекрасный город! Спасибо за то, что мы сегодня были здесь. Для вас выступала моя прекрасная команда. Мы безумно рады будем вернуться еще. Спасибо большое! Пока! Поэтому нижегородское дождливое небо. Небо, небо, лей, солнце пока меня ты ждешь, небо, лей. Небо, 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 лей. С неба, лей. С неба, небо, небо, лей. Дождь, пока меня ты ждешь, небо, лей. Здорово, спасибо! Небо, небо, лей. Рядом на были. И чем выше мы от земли, тем дальше. Так что у нас сегодня большая история. Давай! Воу! Еще! Воу! Еще! Воу! Еще! Воу! Можно отдохнуть. Все, что ты узнал, я уже давно забыл. Кем я оставался в живых. Я когда начал нести в реальность, милости в погон. Ну, не
машину времени, ты там того времени в обратном направлении. Я видел Атлантиду, я потерял себя. И рядом со мной это самый чистый кайф. Самый чистый кайф. Еще все! Рядом со мной это самый чистый кайф. Поднимаюсь над землей. Мне так хорошо с тобой. Держи меня, не отпускай. Между нами рай. Я поднимаюсь над землей. Мне так хорошо с тобой. Держи меня, не отпускай. Между нами рай. Я смотрю на восход, парюсь за тобой по песку. Свои стопы, следы твоих стоп. И это мои чувства в приторных рифмах. Но мое сердце в них застряло, как корабль на рифах. Где-то между черно-белых клавиш. Поднимаюсь над землей. Мне так хорошо с тобой. Держи меня, не отпускай. Между нами рай. Я поднимаюсь над землей. Мне так хорошо с тобой. Держи меня, не отпускай. Между нами рай. Тебе и пространство, как подземное царство, хоть за книги. Но мы в бесшумном режиме. Сейчас мне не нужны мглы. Яркий сюжет на тебя пришлю. Держи меня, не отпускай. Между нами рай. Я поднимаюсь над землей. Мне так хорошо с тобой. Держи меня, не отпускай. Я поднимаюсь над землей. Мне так хорошо с тобой. Держи меня, не отпускай. Между нами рай. Я поднимаюсь над землей. Мне так хорошо с тобой. Держи меня, не отпускай. Между нами рай. Прямо в поездах. Мы с вами раз часовые. В каждом наброске, в каждом тебе. Всю мою жизнь я иду кону. Они сказали, нас возьмут лучше, чем мы. Когда меня не станет, я буду петь голоса своих детей и голосами их детей. Так просто меняют местами. Таков закон сансары. Круговорот людей. Ой, мама. Буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто менять Местами. Таков закон сансары. круговорот людей. Нас не стереть, мы живем на зло. Пусть не везет, но мы свое возьмем. А ну мне принадлежит таким же, как и я. Моя игра, моя игра. Принадлежит и таким же, как и я. Моя игра, моя игра. Здесь прорывание и цель одна еще. Моя игра, моя игра. Она мне принадлежит и таким же, как и я. Моя игра, моя игра. Здесь прорывание и цель одна. Со мной все нормально, просто я стал очень взрослым. Со мной все хорошо, просто я забыл, как дышать. Я начал игру, но забыл, как. На юге стало холодно, на севере тепло. Остался я один, сам по себе, сам за себя. Остался только следующий шаг. Я верю, везде темно, поверьте мне, зря. С чистым сердцем помогали мне они. Но мои враги хотели смерти для меня, но я разбил их планы. Ведь это Моя игра, моя игра. она мне принадлежит и таким же, Как и я. Моя игра, моя игра.
Здесь правила одни, все равно еще. Моя игра, моя игра. А на мне ты напиши таким же, как и я. Моя игра. Здесь правила одни, все равно. Улицы несут в себе боль и разочарование. Ради этого мы сюда и пришли. Ты заплакала, и пусть банально не все одинаково, пусть банально и не талантливо, как сумел на гитаре сыграл, успел, выпускной ты в красивом платьице, и тебе вот-вот 17 лет, я хотел тебе просто понравиться. И пришел, чтобы ты заплакала, и пусть звучат они все одинаково, и пусть банально и не талантливо, но как сумел на гитаре сыграл, успел, выпускной ты в красивом платьице, и тебе вот-вот 17 лет, я хотел тебе просто понравиться. Вся наша школа. Мы отмели выпускной и решили пойти домой. Вот, нам идти еще очень долго, поэтому да, надо на машину и полохнуть. Не хочу ходить. В общем, не знаю, слышите ли вы меня, но от сегодняшнего дня я получила максимальные эмоции, выжила просто из себя все и взамен получила очень много энергии, очень положительные эмоции, очень Мэри Крэмбери, Баста, божечки, я влюбилась в них, о май гад. Ребят, вчера мы вернулись домой только в 3 часа ночи, вот 3. Это был просто такой трэш, это такие незабываемые эмоции. Мне безумно понравилось. Сегодня уже воскресенье, следующий день. Мы приехали к бабушке, к нам сейчас приедут гости. В общем, продолжение, мы как с корабля на бал. В общем, я не знаю, я таких эмоций не получала никогда. Мне безумно понравилось. Баста сначала как-то так, а потом он настолько раскачал прям зал. Прям вот красавчик, серьезно. Жалко, что не успели на Мэри Крэмбери, но я думаю, мы немного потеряли. Вот, потому что только 3 песни, к сожалению, послушали, но ладно, если получится, может быть, съездим на ее концерт. Вот. И, кстати, в сентябре к нам приезжают Король и Шут, и мы хотим на него, потому что мы его все очень любим. Я думаю, нужно уже заканчивать это видео. В общем, всех я люблю, у меня глаза сонные, я не выспалась, потому что спали так-то, как вон там 4-3 часа. В общем, всех я вас очень сильно люблю, всех целую, обнимаю, обязательно подпишитесь на мой канал. Это видео было нереально заводным. Я увидела Путина, Басту, Крэмбери. О май гад, в 11 лет! Юра! В общем, большое вам спасибо за просмотр этого видео, что досмотрели его до конца. Я вас очень сильно люблю и всем пока-пока.